Трое детей и старушки. И мы вот это вот сидели, там над нами так ухало, что, конечно, с жизнью уже попрощались. Потому что такие были ну, детонировала так. Мы, честно говоря, думали, что дом наш рухнул, потому что было ужасно. Потом прибежал сосед каким-то чудом из соседнего дома. Мы ему сказали, что если что, идите к нам в подвал. И он как-то прорвался и прибежал к нам. И говорит, что наша хата сгорела, а ваша тут еще как бы стоит. Они кинуты на позволяющие, никому не потребуют. Все вот это, да, Их не земли. Его грызут собаки. Это же чьи батько. чи і син чийсь. Хай прийдуть його рідні і заберуть, щоб охоронили їх по по-людськи. Але нема в мене до нього ніякої жалості. Не я прийшов на їхню землю, а вони прийшли на мою. Присядьте, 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 присядьте.